к 75-летию мы собрали том, 7-томник, к сочинению первого президента, да? И так получилось, что мы ежегодно сейчас печатаем, уже печатались 3 тома, и вот в этом году мы напечатали 2-й том. Хотим презентовать сегодня, и радует то, что сегодня среди нас находится наш автор-составитель, один из авторов-составителей, который единственный имеет остаться в городе, в республике. Позвольте предоставить слово нашему дорогому гостю Геннадию Владимировичу. Да, эта книга, к сожалению, очень долго зашла к изданию. Мы ее начали 10 лет тому назад, и вот только сегодня она вышла по разным причинам, не зависящим от нас, но 10 лет назад она уже была готова. Это 2-й том издания, публикации докладов выступления Михаила Ефимовича, избранные труды. Том 2 включает в себя раздел «Экономика», «Аграрный сектор», «Социальная политика». Я здесь отвечал за социальную политику. Я думаю, что все 6 томов вот этой книги, которые намечены в этом издании, труды 6 томов, они увидели свой свет. Михаилу Ефимовичу выпала тяжелая ноша. Он возглавлял нашу республику в один из самых драматичных периодов новейшей истории. Вы помните, что начало 90-х годов это стучали шахтеры, а мостовую в Москве своими касками. Это были хронические заработные платы, это была политическая нестабильность, это было время, когда до года не выплачивалась заработная плата, когда пенсии не приходили вовремя. Сейчас мы вычислили много еще другое. Однако усилиями Михаила Ефимовича был выстроен в нашей республике барьер вот этим методом шоковой терапии, и республика достаточно благополучно миновала этот период. И причем не только она выживала, она и развивалась. По мнению ректора Садовничева, он назвал, я только знаю, еще один вуз, который развивался в 90-е годы, помимо Московского государственного университета. Это Якутский государственный университет. Вы помните, это 1000 квадратных метров было сдано площади этого университета, значит, корпус был сдан, строили плавательные бассейны, многие-многие другие объекты. Я уже не говорю о медицинском центре и так далее. Один из первых указов Михаила Ефимовича был посвящен здравоохранению. И практически все сферы развития нашей республики, это экономика, финансы, они были развернуты в сторону человека. Причем не декларативно, наверное, впервые в нашей новейшей истории. Много было инициатив, которые, сотни, наверное, инициатив. Это и впервые был орган исполнительной власти, создан у нас в республике, который отвечал за демографическую политику. В России это было уже потом, спустя многие годы сделано. Это фонд будущих поколений, это дети Сахара-Азии и многие другие фонды инвестиционные, которые стимулировали именно развитие человека, будущее. И сегодня мы уже можем сказать, что та стратегия, которую Михаил Ефимович наметил, это стратегия развития республики на первую четверть 21 века, она уже практически притворилась. Нас всего отделяет 3 года до 25 года, и все, что там намечено, практически все сбылось. Причем там было, я был один из авторов этой стратегии, это и борьба с безработицей, регулирование рынка труда, и развитие экономики, аграрного сектора, социальная сфера, практически все, что там намечено, сегодня можно сверить по этой, как мы называем, дорожной карте, все выполнено. Это говорит о определенном предвидении и перспективе мышления Михаила Ефимовича Николаева. Мне посчастливилось работать с ним в одной команде. Я был один из руководителей администрации президента, заместитель руководителя, который руководил финансами и экономикой. И мне приходилось Михаила Ефимовича видеть в разных ситуациях, не мажорных, не праздничных, а экстремальных. Вспомним 2001 год, когда практически стихия в мае 2001 года полностью смыла город Ленск. Из 30 тысяч человек 27 тысяч лишили жилья, своего домашнего имущества. Но
уже к сентябрю, к первым морозам, город был заново отстроен. Вы помните, что руководил восстановлением Сергей Казукевич Шойгу, ежедневно приходилось с ним решаться, и практически все регионы России откликнулись, приходилось их там видеть. И Михаил Ефимович очень ровно всегда общался, это отличает его, невозмутимым был абсолютно в этих ситуациях, как с руководителями федеральных структур, так и с простыми рабочими и бригадирами. Это только вот один из примеров его выдержки, целеустремленности, понимания, спокойствия и его жизненной мудрости. И, пользуясь возможностью, я хотел бы от лица Президиума Академии наук Республики Саха-Якутия, от лица всей научной общественности пожелать Михаилу Ефимовичу в день его 85-летия крепкого здоровья, чтобы его колоссальный жизненный управленческий опыт был востребован у нас в республике. Спасибо ему. И мы еще хотели бы долго его видеть среди корифеев российской политики, с наших тех, кто может сегодня поделиться опытом и сказать, как нам